То, с чего мы начнем, это энергетическая техника по меридиану. Vous vous rappelez, je vous ai simplement dit qu'il y avait des lignes énergétiques. Я просто еще раз хочу вам напомнить, как мы говорили, что существуют энергетические On a vu линии. qu'il y en avait 12. Мы говорили уже о том, что существует 12 таких Et линий. sur ces lignes énergétiques, il y a des points. И что на этих энергетических линиях есть точки. Спрошу сейчас. Et dans ces lignes énergétiques, notamment au niveau de ces points, parfois il y a des blocages d'énergie. И на этих энергетических линиях, в этих точках могут образовываться блоки. C'est ce qui crée nos troubles, qu'ils soient physiques ou psychologiques. Это то, что создает впоследствии наши трудности физической либо психологической Ce sont aussi характера. dans ces points au niveau de ces points que les acupuncteurs mettent leurs aiguilles. Это также те самые точки, в которые те, кто занимается акупунктурой, втыкают свои иголочки. Nous, ce que nous faisons simplement, c'est qu'on percute. Но то, Par что мы exemple, делаем, là, мы просто простукиваем эти точки, например, здесь. pour faire circuler l'énergie, on percute. Позволить, чтобы циркулировала энергия, например, мы просто здесь Et on простукиваем. percute à un rythme И derviche, мы простукиваем это в ритме дервиши, qui est 1, который раз, 2, два, 3, три, 4. четыре. 1, Раз, 2, два, три, 3, 4. четыре. Percute à ce rythme-là. Мы простукиваем в таком ритме. On va voir ensemble 7 points que l'on va percuter. Мы посмотрим с вами 7 точек, которые Vous мы pouvez будем peut-être le faire avec простукивать. moi. Можете Ici, со мной le premier делать. point au Например, sommet de la первая tête. точка макушка головы. On va percuter tranquillement. Мы Hein. просто спокойно будем простукивать ее. Oui. Et 1, Раз, два, 4, 1, раз, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. On percute toujours 3 fois. Ici, Всегда au 3 раза milieu du простукиваем. front. Здесь Et- середина лба. 1, Раз, 2, 3, 4. 4. Раз, 2, два, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. 4. Ici, sous le nez. Под носом. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ici, au Под niveau du губой. pied du menton. Там, где падинка на подбородке. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ici, sur le sternum, au niveau de Грудная. thymus cœur. Кость на уровне тимуса сердца. Et 1, 2, 3, 4. Maintenant, ici, ce qu'on appelle rein 27 То, что gauche. называем почкой Sous la 27 слева. clavicule, vous Если вы longez la спускаетесь clavicule. по ключице, вдоль ключицы, Donc sous la clavicule, à la rencontre avec le sternum. там, где ключица соединяется с грудной костью под C'est même un peu ключицей, douloureux. она даже немножко такая болезненная точка, если вы нажимаете. Un point, le dernier point de la ligne énergétique rein. Это последняя точка на энергетической Et линии on percute почек. aussi. Et Мы ее тоже простукиваем. 4, 1, 2, 3, 4. Rein 27 droit. Почки 27 справа. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Donc les 7 points qu'on va utiliser tout à l'heure pour faire un exercice. Это 7 точек, которые мы будем использовать позже, чтобы сделать упражнение. On dit que ces 7 points sont en lien avec les 3 centres de la nature humaine. Мы говорим, что эти 7 точек, они связаны с 3 центрами человеческой природы. Quels sont-ils? Le Какие? centre intellectuel, Интеллектуальный центр, le centre émotionnel эмоциональный центр et le centre physique. и физический центр. Les 2 points au-dessus du sommet de la tête et точки. celui du front, Макушка головы и лоб, c'est lié au centre они intellectuel. связаны с интеллектуальным центром. Thymus cœur est lié au centre émotionnel. Тимус сердца с эмоциональным центром. Les 2 points ici Вот эти 2 точки et les 2 points и rein 2 точки почки, sont liés au centre physique. они связаны с физическим Et центром. on nous dit que cette énergie de rein, c'est notre énergie ancestrale. И мы говорим, что эта энергия, которая течет в почках, это наша предковая энергия. Et quand on percute thymus cœur, И когда мы простукиваем стимус сердца, on stimule aussi à ce moment-là les défenses immunitaires. мы также стимулируем и запускаем иммунную систему. Mais on stimule aussi l'ensemble du système énergétique à travers ces 12 lignes. Но также через это мы стимулируем совокупность, энергетическую всю систему через 12 линий.